Медик объяснила, почему нельзя сдерживать кашель и чихание. Кашель и чихание нельзя сдерживать. В противном случае будет нанесен вред здоровью. Дело в том, что соответствующие позывы являются защитной реакцией организма. Кашляя или чихая, человек выводит из организма микробы и слизь. Об этом рассказала врач-терапевт Людмила Лапа. Слизь и мокрота содержат опасные микроорганизмы, включая вирусы и бактерии. Иногда организм нуждается в максимально быстром их выведении. Поэтому сдерживаться при желании чихнуть не стоит. При этом человеку необходимо оценить обстановку и проверить, не подвергнет ли он при этом находящихся рядом людей риску заражения. Так, во время кашля или чихания возле прохожих или в помещении человеку желательно использовать салфетки. При этом салфетку нельзя выбрасывать, где придется. Дело в том, что образованные выделения могут являться источником вируса. С вас подписка на канал и, конечно, лайк. Мне будет приятно.